нас сегодня вечер посвящен татарским пирогам, татарской выпечке, татарской кулинарии. Вот чтобы сохранить татарский язык. Татарский язык сохраняется за счет того, чтобы язык сохранить. Татарская нация сохраняется. Нация, она состоит из языка, первым делом, мусульманства и наши гадатля, наш быт, наши привычки, наши обычаи. В чем обычаи? Вот в одежде, в кухне, в укладе жизни. Вот нам часто говорят, да давайте какой-нибудь буфет сделаем, да давайте буфет, еще вот эти вот супы. Но мы хотим, чтобы у вас вырабатывалось это вот. Татарское гостеприимство, татарское застолье. У нас уникальная нация. Вот сколько веков с таким трудом мы все-таки сохранились. Также вот в царские времена, в екатерининские, с Ивана Грозного начиная, мы сохранились как нация. Потому что мы уникальная нация, мы умеем работать, умеем творить, умеем дружно жить с другими нациями. Потому что вот за счет чего? Татары за счет чего? За счет трудолюбия, за счет усердия, может быть, насчет татарской хитрости какой-то, да? Но мы умеем и с людьми ладить, умеем и строить, умеем и двигаться. И вот все-таки татарская нация сохранилась. Теперь в Москве, вот где еще говорится, что-то обсуждается татарской нацией, татарские сохранения языка. К великому сожалению, нигде больше, да? Вот это единственная, наверное, площадка, не наверное, а точно. Мы очень рады, когда кто-то проводит татарские мероприятия. Мы максимально хотим помочь всегда. Но вот нет, к сожалению. Вот 2 новых года на татарском языке, это только у нас. Вот неделю назад был Сабантуй в Сочи. Единственный представитель от московского региона всего была Гульнара. Сегодня Сабантуй в Узбекистане, опять Гульнара. Через неделю Сабантуй будет федеральный в Якутии. Опять я один еду от Москвы. Поэтому вот татарская нация сохраняется за счет трудолюбия, усердия, коммуникабельности, старания. Вот. У нас много ученых, много музыкантов, есть кем гордиться, героев очень много. И вот сегодня у нас вот со спикерами такая ситуация, мы хотели бы послушать нашего Рустема. Он только что, вот у него, по-моему, даже чемодан в коридоре, он только что приехал и вышел из самолета из Японии. Это Япония, новый мир, новая страна. И вот мы ждем от вас самых каверзных вопросов про Японию, он вам расскажет. Я ездил в Японию с 27 апреля по 16 мая. То есть чемодан не в коридоре, а все же я неделю назад уже в штабе был. Вот. В компании 5-6 друзей, то есть поездка не от вуза, а просто как отдых, как туризм. Вот. И в целом впечатлений очень много, потому что это реально другая цивилизация. Вот. И в Японии вообще-то удобно сейчас ездить из России, потому что на Европу закрыто, США очень дорого. А, например, вот по визу. Виза дается за 4 дня и дается в целом почти всем, если там куплены билеты, если там есть необходимая сумма, то как бы визу почти дают всем, и это в целом легкий процесс. Вот. Лететь, правда, долго, конечно. Сейчас почти все прямых рейсов нет. Сейчас все рейсы через Китай. Я, например, летел через Шанхай, то есть 10 часов и Москва-Шанхай, потом там пересадка, и потом как бы из Шанхая можно в города Японии. Я, например, летел в Фукуоку, это на юге, вот, потом отдельно с Фукуоки в Токио. Но в целом внутри Японии транспорт очень удобный. Я думаю, многие знают про Синкансен, это высокоскоростные поезда, которые в 300 км в час путешествуют. Это так удобно, что когда едешь, ты даже не особо задумываешься, потому что ты зашел как бы в поезд, 2 часа едешь, и ты в другом городе, хотя расстояние 700 километров. То есть у нас это только строят от Москвы до Санкт-Петербурга, а вот Япония это уже с 1960 года существует. Вот. Но, правда, транспорт там дорогой, и поезда, и метро, то есть, например, поезда между городами стоят 1006 рублей, вот. В городах метро тоже стоит дороже, чем наши. В чем суть метро японских городов? В том, что там цена не фиксированная, а она варьируется. То, что от одной станции до другой ты платишь не как у нас 70 рублей везде, а в зависимости от того, сколько ты проехал, столько и платишь. И цена варьируется от 120 рублей до 400 рублей на метро может быть. Вот. И в целом есть много различных особенностей. Например, насчет чистоты очень многие слышали, что в Японии города очень чистые, но мало кто знает, что при этом там нет мусора. То есть там в целом это страна, где довольно много капитализм, частный бизнес, то есть не как у нас. И поэтому мусорки не в каком-то там общественном видении, а каждая компания там отвечает за себя. То есть мусорки есть либо у людей дома, либо в магазинах. А просто так на улице, как вот мы привыкли, идем, можно около
остановки около скамейки выбросить куда-то мусор, там такого нет. И мусор там везде раздельный сбор, то, чего тоже в России мало, потому что там вот разделяют пластик, и тот мусор, который на сжигании, это в целом почти везде имплементировано, то есть там и из дома надо раздельно выносить, и в заведениях везде есть раздельный сбор, то есть это повсеместно, не как у нас там ставят 2 контейнера с надписями, и потом все равно они в одно место это и идут. Вот. Это вот одна из особенностей. Другая основная особенность, которая бросается в глаза, это послушность общества. То есть, например, в метро, когда едешь, японцы, они не разговаривают по телефону, они в целом громко не говорят, там никто не плюется, в отличие от китайцев. Вот я еще был на пересадке в Шанхае 21 час. Вот у китайцев, например, принято плеваться везде, очень громко разговаривать. То есть в целом, не говорю, что это плохо, просто разные вот нормы в обществе. То есть, а в Японии, если там нужно позвонить, даже там выйти в спокойное место и поговорить, в метро просто так никто громко не разговаривает. Вот. Еще про особенности, что везде персонал очень вежливый, то есть это у них тоже очень глубоко интегрировано в культуру, что вам всегда все кланяются, говорят «аригато гойдзаймасу», то есть большое спасибо. И в целом все относятся с уважением, то есть сервис там на высочайшем уровне, то есть всегда вам стараются помочь. Вот интересная история, что когда я прям прилетел, я оставил ноутбук в самолете. И в России, если бы я подошел с просьбой персонала, меня бы, наверное, послали. А там я подошел, и люди сразу вот японец побежал там выяснять, что делать. И в итоге они вернули мой ноутбук все там за 20 минут, за что там я очень благодарен был им. Но в целом вот это особенность, что тебе стараются помочь. И мы, как туристы, не замечали никакого хейта по отношению к нам. В целом все было вежливо и комфортно. Вот. Насчет языкового барьера, в целом базовые фразы на английском почти все понимают. Но если нет, можно там переводчиком, конечно, пользоваться, там через Lens переводить. В целом сейчас языковой барьер уже не такая проблема, которая была раньше. То есть в целом без знания японского там обходиться можно. Вот. Ну, на базовом английском. Ну, и в целом везде путешествовать английский нужен. Насчет цен интересно, я говорил, что транспорт дороже, чем в России. Но, например, насчет цен в магазинах. Вот, например, еда в магазинах все же дешевле. Еда в ресторанах тоже дешевле, чем в Москве. Но это скорее свидетельствует о том, какой дорогой город Москва уже стал. Вот. Но транспорт, вот такси, там дорогое, 300 рублей где-то за километр. Вот. Насчет тоже одежды дешевая. Я вот ходил, закупался в Юникло, там на десятки тысяч рублей закупил всяких футболок и так далее. Потому что, ну, в России уже давно Юникло нет. А недавно, да, может, на новость кто-то видел, что глава поклялся уже никогда в Россию не вернуться, потому что он дал свое слово, а японцы свое слово не нарушают. Вот. Тоже интересно. Ну, еще другие особенности, может, тоже многие знают, что там много вендинговых аппаратов, они реально на каждом углу. Например, я был в Хиросиме, и там в самом эпицентре, куда падала ядерная бомба, в радиусе 10 метров стоят 3 вендинговых аппарата. Там различные напитки. В целом японцы очень любят кофеиновые напитки холодные. Например, там есть бренд Джорджа, который владеет Кока-Колой. Вот. Ну, в чем особенности, то, что движение левостороннее, и еще очень послушный в целом трафик. И люди, например, даже если 2 часа ночи никого нет, на красный свет все равно не перейдут. Потому что вот настолько глубоко интегрировано соблюдение правил в общественную культуру. Вот. Еще насчет оплаты, что в целом там очень удобно платить наличкой, потому что у всех стоят автоматы по их приему. То есть у нас ты даешь там купюру кассиру, он стоит там долго считает, а там есть специальные автоматы в прием, ты засовываешь, тебе автоматически считает сдачу, выдает ее в купюрах и в монетах. Вот. И в целом, что еще удобно, можно всегда платить через транспортную карту. То есть покупаешь транспортную карту, можно платить не только в метро и в автобусах, можно еще платить и в магазинах, в Макдональдсах и так далее. Вот. В целом это очень удобно, потому что россиянам зарубежные карты недоступны. Есть еще такой феномен, как гача. Это разыгрывают... то есть у нас тоже стоят в магазине аппараты, где ты засовываешь 2 монетки и тебе дают жвачку, например. Но там этот феномен намного шире. Вот это гача, это такие автоматы, где ты засовываешь монетку, это где-то 200 рублей, вот. И тебе дают какой-то рандомный товар, вот, кружочек с игрушкой. Вот. Это не совсем весь аппарат, потому что тебе попадается случайно что-то. Но это тоже у них повсеместно, что вот многие японцы и туристы тратят деньги, что кладешь монеты и тебе какой-то случайный товар. Но вендинговые аппараты, почти все с напитками, если честно. И напитки, но однообразные, либо газировки, либо кофеиновые. С продуктами, у них очень много магазинов, комбини называются, такие небольшие продуктовые магазины, где переработаны, всякие полуфабрикаты, нет именно ингредиентов для готовки, есть вот именно то, что можно сразу поесть. Там, или лапша быстрого приготовления, или там готовая курица. Вот, нет. А как в магазинах есть такие автоматы, как в наших кассах самообслуживания?
А у них, кстати, вот нет кассового обслуживания, нигде не видели, а у них везде стоят кассиры, при этом как бы суть кассира в том, что он просто сканирует товар. То есть даешь товар кассиру, он сканирует, а дальше нажимаешь кнопку и наличку как бы уже сам считает аппарат. То есть кассир этим не занимается. По сути, суть кассира, особенность японских магазинов, у них есть уникальная функция, это доставка багажа. Вот в России такого нет, ты можешь зайти в любой магазин у них и попросить, чтобы они доставили твой чемодан в другой город, в отель, например. Ну, представьте, если бы у нас в пятерочку заходишь с чемоданом, а можете его отправить там в Санкт-Петербург. Вот. И это стоит где-то 1500 рублей, вот. Но для багажа, чтобы междугородская доставка, это в целом очень удобно. Вот. Ну, то есть... А можно еще вопрос? Да. А как там социальными сетями, это все открывается? Социальный, там, VPN мне ни разу не понадобилось открывать. Ну, то есть, Телеграм, WhatsApp, все работает? да, там нет никаких блокировок, вообще никаких. Вы со штаба в прямом эфире были или нет? Это самое главное. Вы Телеграм читал? Насколько я знаю, японцы сильно чтят традиции, верят в реинкарнацию, то есть у них храмы до сих пор, там религиозные люди. Был ли ты в храме? В целом там храмы до сих пор чтят и ценят, то есть все хорошо поддержано. Храмы интересные, там и синтоистские, буддистские, они, ну это в основном арки, ну и различные многоэтажные тоже храмы. Очень много храмов в городе Киото, вот, в Токио, да, мы ходили, смотрели, и там церемония такая, что вот кидаешь монетку, кланяешься, и довольно многие японцы этим занимаются. Есть еще различные пожелания тоже, кидаешь монетку и читаешь как бы предсказания. Причем особенность японских городов, они очень плотные, то есть там нет огромных таких пустырей, пустых пространств, как у нас, больших расстояний между зданиями. То есть ты едешь, смотришь из метро, и все, дом за домом, это длится как бы часами. И это в этом как бы масштаб города, что он просто как будто нескончаемый. Что в Токио, что в Киото, Осаке примерно вот такие впечатления. Там есть очень сложная система с вывозом мусора, но мы как туристы мы с ней не столкнулись. Я считал, что надо вот эти мешки с мусором вывозить в различные дни, в какие-то конкретные места, где их мусоровоз забирает. То есть там система очень сложная, но местные к ней привыкли. Мы просто с ней не сталкивались, так как мы туристы. В Airbnb там можно просто как бы оставил мусор, ну и потом там за тебя убирают. А местные как бы нужно самим Вы где селились? В гостинице или арендовали? Ну вот в Токио мы были в Airbnb, в Киото, Осаке тоже Airbnb. Ну это сайт, где именно дом снимаешь. Вот, так как у нас 5-6 человек было. Дом снимали? Да, но вот в Хиросиме и в Коте мы снимали отели, ну то есть просто там комнаты обычно. А экология как? Воздух чистый, дышать приятно. А вот как только мы в Шанхае приземлились, там небо серое, запахи необычные. Вот, Еды или чего? да все, я не знаю, это не объяснить словами. Хорошо развит и общественный транспорт, и автомобильный. Кстати, машины японские, они не похожи на наши. Не то, что у нас японские машины. Они праворукие? Но, понятное дело, они все праворульные. Но сама форма машин, они вот такие прямоугольные. То есть они не похожи вот на наши обтекаемые формы. Вот, и парковки, иногда бывает это очень тесно. Что буквально дом, как парковка, и машины куда только не помещаются. То есть какие-то нычки где-то находят. Есть многоэтажные парковки. В целом у них нет тоже. Я говорил про то, что плотный город, таких огромных полей с парковкой у них мало, особенно в центре городов. На окраинах, понятное дело, есть. Но там, если ты покупаешь машину, должно быть специально у тебя место для парковки уже. То есть ты не можешь купить машину, не имея места для парковки. Поэтому так, ну как-то находят. То есть есть либо небольшие платные такие участки, либо многоэтажные, либо вот какие-то минимальные пространства домов. Или какие-то, гаражи тоже есть. Но тоже там все тесно, все компактно, не как в Америке. Музыковед, композитор. Сам я увлекаюсь татарской музыкой и татарскими инструментами. И давайте немного вспомним изначально. Есть разного слоя музыка, то есть есть более старая музыка, а есть более новый пласт музыки, да, то есть мы можем себе представить там фортепиано, который все знают, да, баян, это более позднее изобретение. А вот более древние инструменты, давайте вспомним, какие есть татарские древние инструменты. Да. Курай, это башкирская. Еще? Кто еще? Кубыс. Кубыс это не наш. Башкирская тоже. Это есть варган. Кубас тоже. Еще что? Нет? САС, да? А вообще вот как раз только что были разные моменты, да, что сказали, что это не татарский, это башкирский. В плане музыкальной культуры вот эти границы между
музыкальными инструментами, они очень размыты. То есть у нас есть вот территориальные границы, они более четкие, да? Когда музыкальные границы, то они отличаются скорее тем, как народ владеет. То есть есть инструменты, которые очень на профессиональном уровне освоены, например, казахами. У них есть думбра. Но думбра есть и у нас, и у татар, да, то есть и у башкир. Этот инструмент есть. Иногда отличаются конструкции, но в целом, то есть этот слой инструментов, он общий у разных народов. Просто отличается мастерство исполнения. Поэтому вот как раз про инструмент, да, думбра. То есть это... Кубус есть, нет? Да, кубус есть тоже. Курай тоже, да, это тоже татарский инструмент. То есть у башкир просто он более профессиональный, и они его освоили на более высоком уровне. А так, если пройтись по Альметьевску и юго-востоку Татарстана, там во многих музеях есть вот старинные татарские кураи. Они прямо ничем не отличаются от башкирских почти. Там немного связковый механизм только отличается. То есть то место, куда вдувается воздух, он отличается. То есть там есть специальный вырез, тоже фольклористы, много всего находили. То есть рядом с Казанью, да, там с этим сложности были, с кураем. То есть там скорее в 20 веке было распространено делать курай из таких, не знаю, из дерева, из, даже немного раньше, да, из дерева, из металла. И он часто был похож даже на ней. То есть, вот, ну, вернее, когда из дерева его делали. То есть это целый круг, да, инструментов, которые и духовые инструменты, и струнно-щипковые, там струнно-смычковые инструменты. Кстати, колкубас никто не вспомнил. Знаете, как он выглядит? Колкубас. Да. Нет, колкубас. Кол – это струна, а кубас – это... похож на виолончель, да, держит у себя вот и играет вот смычком вот так. Из татарских музыкантов Ильяс Камал, вы, может, знаете, да, слышали его? Вот он играет на этом инструменте как раз. Еще из интересных инструментов, да, это те, которые пришли нам от арабского и персидского мира. Это инструмент ней, который очень похож на курай. Ней. Его можно встретить, если открыть поэзию, да, татарскую поэзию в Средневековье, то там во многих произведениях, там, начиная с эпосов типа Идэгей и сочинений тоже Хиссаи, Юсуф, там будут упоминаться разные музыкальные инструменты. И среди них будут вот как раз вот эти инструменты, которые пришли именно оттуда. Так. То есть есть один слой инструментов, который связан с домусульманским временем, который мы в первую очередь вспоминали, да, курай, кубас, колкубас. Есть инструменты, связанные уже с мусульманским временем, то есть это свой круг, да, общения, свои государства. Это ней как раз, тоже сас, который упоминали сегодня. Так, еще что у нас есть? Тоже есть разные струнные инструменты, там находили там что-то похожее на сантур, то есть это далекий предок фортепиано, вот как гусли, да, только на нем играют палочками. Вот такого плана инструменты. То есть у нас есть как минимум, наверное, 3-4 слоя инструментов. То есть один вот древний, потом пришедший с мусульманскими связями, потом инструменты европейского типа. Это как раз баян, да, с 19 века. Вот открывается саратовская в 19 веке, 1870-е или 60-е годы, это открывается завод в Саратове. И все Поволжье, там и марийцы, и чуваши, и там, все, кому можно, все, везде распространяется гармонь. И с этого момента появляется, ну, появляются новые манеры пения, более громкого пения, потому что, если заметите, да, вот если будет курай играть и баян, баян может сыграть еще громче, чем курай, то есть у него больше вот этот диапазон громкостной, да, он громче может играть. И самый последний инструмент, это же уже симфонический оркестр. То есть европейский симфонический оркестр, там уже от татарской музыки остается именно больше так вот, мелодии, да, гармонии, что-то такое остается. А сами тембры это уже другие. Больше, да, что можно еще сказать, что инструмент это не просто, да, отдельные там какие-то предметы, которые будут озвучиваться, это есть свой строй, да, то есть своя группа мелодий, напевов, своя аппликатура, то есть это очень большой, широкий слой традиций. Не просто взять вот инструмент там у башкир, например, и сыграть на нем что-то. И это уже не будет башкирская музыка, то есть это будет пока тембр только. Надо именно добиться, чтобы
это был свой слой вот этих попевок, каких-то абрикатур, комбинаций, да, чтобы мы вот как-то использовали мелизмы, еще что-то вот такое. Вообще, если взять музыку, то там есть разные слои этой музыки. То есть это из древних веков было так, что есть музыка, которую все слушают, которая всем интересна и, вернее, интересна большинству. А есть музыка, которую слушают там редкие какие-то люди, там ходят в консерватории, как вот сейчас, да, или оперы. То есть кто-то может позволить себе 3 часа оперы слушать, а кто-то не может. И, соответственно, татарскую оперу вообще может позволить себе послушать с удовольствием не такое большое количество людей. То есть важны вот именно разные слои, то есть и популярная музыка, и менее популярная музыка и так далее. И если взять любой слой музыки, да, вот продолжая ваши слова, то в ней можно найти типичные татарские черты. То есть, с одной стороны, это может быть кто-то может учуять там пентатонику, да, что должна сохраняться пентатоника, но при этом быть все остальное европейское, да, там формы, какие-то предметы, да, техника, например, даже если вот Хумай, да, эта группа, то есть они использовали, ну, хороший они сделали звук, они очень качественно записали. Может быть, были подобного рода композиции в прошлом, но они не были так качественно записаны, то есть здесь было это все сделано на очень высоком уровне, то есть с учетом европейских технологий. И при этом сохранить что-то, да, то есть это и может, с одной стороны, пентатоника, но это не обязательно пентатоника. Это может быть какой-то слой напевов, каких-то, не знаю, мелизматики, как можно сказать, да, каких-то украшений, каких-то вот таких сложных вещей. Пентатоника, да, это, например, мы можем себе представить, это такой строй, да, то есть вот на фортепиано у нас есть черные и белые клавиши, их в одной октаве 12, а в пентатонике в одной октаве там 5 нот. Только 5. Представьте себе, что на фортепиано, например, у вас изъяты там 7 звуков, и осталось только 5. Но это не так все просто, то есть может с одной стороны в одном куплете изыматься там одни 7 звуков, потом в другом куплете другие 7 звуков. Поэтому в целом это будет не просто там, что фортепиано, вот убрали 7 звуков, выкинули их и оставили 5. А мелизматика это скорее европейское вот понятие, это они... Когда нашу музыку слушали, им было сложно это записывать нотами, потому что у нас настолько сложная ритмика и мелодика, что они придумали, ага, это значит какие-то ноты полуимпровизационные, то есть это как украшение, то есть, например, да, это можно написать как одна нота и написать там наверху какие-то черточки, что это там украшение поется. Вот про Узгаре-Щиле. Да. Вот это надо было, не надо было, это столько денег потрачено. Вот это вот традиции, люди не могли с этим смириться, так сказать. А многие считают, что любое исполнение все равно дали вторую жизнь песне. Вот поэтому здесь мнение, а вот вы личное мнение, как вы считаете? Я думаю, что не нужно консервировать музыку, касается и фольклора, и музыки советского времени. То есть сказать, что вот только Ильхам Шакиров правильно пел эту песню, и больше ее не надо никому давать петь. То есть чем больше вариантов, это значит, так должно жить. То есть издревле так было, да, то есть один музыкант там проходил по всему Татарстану, например, пел песню, и его подхватывали местные там такие умельцы, и они пели его разные варианты, и поэтому у нас там есть много вариантов каких-то песен, там есть фольклорист, там где-то копают что-то. Поэтому касается вот Узгаре-Щиле, мне кажется, ну, должно, по идее, неплохо, если они снова это организуют, но если это прямо стоит, чтобы выйти из себя вон, да, и собрать, и сказать, что это самый лучший наш проект, это самый лучший наш что-то, то мне кажется, это неверно. То есть нужно лучше посвящать свое внимание разным странам. То есть все важно, и фольклор важно, и советская классика, и современная музыка татарская очень важна. Поэтому надо совсем быть знакомым и стараться как-то это слушать. В адаптированных или более сложных, или аутентичных формах, какие вы захотите. Последний, да, момент про Хомай, да, песню. Мне кажется, в этой песне можно что-то найти татарско-башкирское, это именно в ритме. То есть в словах, как они расположены, вот эта ритмика, которая прямо, я думаю, многих там привлекает. Когда я был в Алматы, там тоже с там, консерватории, я много встретил людей, которые были знакомы с этой песней, и они даже в аэропорту, они прям слушали ее, даже прям русскоязычные люди. И это именно из-за ритмики. То есть эта ритмика, она, во-первых, она связано с строем татарской и башкирской речи, а второе, это связано как-то с эпосом, мне кажется. То есть вот эти эпические сказания, которые исполнялись под Думбру или под Хобхубас, они в чем-то вот сходны. То есть вот даже на таких вот уровнях, вроде бы не связанных, на первый взгляд, эти связи тоже есть. Kışkanımın inanı
Уфтанма,